Сегодня наша программа «Новости Петербурга» находится в гостях, в стенах, мы уже не первый раз здесь находимся, в стенах института, как он называется, Федеральное государственное бюджетное учреждение, Санкт-Петербургский научно-исследовательский институт уха, горла, носа и речи. Я про речь все время забываю. Министерство здравоохранения Российской Федерации. А непосредственно нашим собеседникам уже мы давно общаемся. Я не буду перечислять все ее титулы, я думаю, мы увидим их в подтексте. Марина Александровна Будковая, замечательный врач, доктор, которая, скажем так, и меня поставила на ноги в свое время. Ну и сотни, тысячи людей, не только в нашем городе, по всей стране, благодарны этому доктору за то, что она, скажем так, помогла им восстановиться в этой жизни. Но говорить в целом очень много. Да, Марина Александровна, мы вас приветствуем, вы замечательно выглядите. Спасибо большое. Но, вы знаете, говорить о всех научных направлениях, наверное, не хватит ни времени, да и смысла нет заниматься всем этим делом. Просто мы с самого первого раза, мы с Мариной Александровной определили, что есть такое любопытное направление, как оно, апноэ называется, да? Нет? Ну, сомнология, в частности, да, обструктивное апноэ, которым я занимаюсь. То есть, друзья мои, это то, что до сих пор, наверное, до конца не разгадано и в научном мире, потому что этому есть много, как я понимаю, причин. Я имею в виду смерть во сне. Люди вот просто ложатся спать и во сне умирают. Почему? С чем? Вот Марина Александровна этим сейчас занимается. И уже много лет. Марина Александровна, насколько я знаю, по ходу наших с вами телефонных переговоров, вообще общения, редкого, но все-таки общения, я знаю, что вы вот за последние несколько месяцев посетили ряд любопытных и очень важных научных конференций, в том числе зарубежных. Вкратце могли бы рассказать? Да, начало нового 26-го года у нас ознаменовалось традиционным участием в международном конгрессе, посвященном патологии лор-органов, и очень важно, что целый день был посвящен медицине сна. Этот конгресс проходил в Дубае до начала как раз событий всем нам известных. К счастью, мы успели. Это огромная была научная программа, где я была спикером и представляла работу нашего учреждения в направлении медицины сна, и касалась именно той поэтапной стратегии ведения пациентов, страдающих раком и синдромом обструктивного апноэ сна, о котором вы сказали, где основная цель моего доклада была в том, чтобы донести, что каждый пациент с жалобами на храп нуждается в диагностике, и пациенты, надо сказать, что трудоспособного возраста страдают этой проблемой, она существенно меняет качество жизни, может становиться причиной развития сердечно-сосудистых осложнений. И важно, что лор-хирург, которым я являюсь, и является одним из важных элементов работы поэтапной с пациентом. И нормализуя его жизненно важные функции, мы можем впоследствии оказать отдельной группе пациентов хирургическую помощь, которая изменит его жизнь и вернет его в нормальное ощущение на те 30 лет, допустим, которые по, скажем так, паспортному возрасту ему приходится. И этот доклад вызвал очень высокую оценку моих зарубежных коллег, и я хочу сказать, даже не коллег, а моих наставников, что очень важно. Известный профессор Вечини, который законодатель МОД хирургии, синдрома обструктивного апноэ сна, я получила высокую оценку, и хочу так немножко сказать о том, что сейчас я приглашена на стажировку в его клинику, куда я собираюсь. И когда это предполагается? Да, в апреле, в конце апреля я уезжаю. В этом году? Да. Насколько я помню, вот вы рассказывали о годичной давности поездки, и что уровень, который вы представили на той конференции, он, в общем-то, был, в общем-то, не ниже профессионального уровня других зарубежных развитых направлений.
вот, в серьезных, больших странах. Этот раз ничего такого, ни в чем не уступали, скажем так. Знаете, как в этот раз уже я приехала немножко под другим флагом, с тем, что я была уже узнаваемым специалистом. То есть, что было очень приятно, что я уже была занесена в... Есть такое объединение, называется Sleep Apnea Friends. Это, скажем так, специализированное общество, которое объединяет отоларингологов, которые работают в медицине сна. Ну, тот уже узкий круг, да, который уже да. в мире, в общем-то, Да. узнаваем. Да? Поэтому, безусловно, уже был этап, когда поделиться, надо было, что называется, удивить и поделиться, что нового за год произошло. И я могу честно сказать, что это удалось, как бы показать, что мы идем вперед, мы развиваем это направление. И, безусловно, без помощи моих коллег, работающих в Санкт-Петербургском НИИ ухо, горла, носа и речи, невозможно было показать масштаб вот той работы, которая сейчас построена. Это целая работа команды, не только моя, чем я горжусь. Ну, это нормальная практика. Насколько я помню, в общем-то, это все вот еще подкрепляется большими вашими разъездами по стране. Вы консультируете, много ездите, встречаетесь с специалистами этого направления, даете какие-то схемы дальнейшего развития этой темы. Где удалось побывать вот, за начало года, концовку прошлого? В этом году как-то, знаете, начало этого года знаменовалось больше большими конгрессами, которые, наоборот, собрали в Москве специалистов. Есть известный международный форум СОН, где я тоже являюсь уже таким уважаемым лектором, куда приезжают специалисты со всей нашей страны. Хочу подчеркнуть, разного профиля. Это и пульмонологи, и стоматологи, но все они занимаются в рамках медицины сна. В этом году по регионам как-то активно еще не ездили, все-таки вот концентрация была Санкт-Петербург, Москва. Но такие поездки планируются, безусловно. Планируется в Сочи большой симпозиум в сентябре, который будет объединять специалистов Южного округа, в том числе специалистов с территории, проживающих в территории Республики Крым, что очень важно. Ясненько. Вы вот в своем речи сказали, что опираетесь на конкретные результаты вашей работы. Я помню прошлую запись нашего интервью с вами, когда мы встречались с одним из ваших пациентов. Да. Достаточно молодой, по-моему, мужчина был. И настолько он был благодарен от избавления от вот этого синдрома, что избавили от опасности, увели от черты, там, где возможны вообще самые негативные вещи. Вот. За это время сколько удалось, скажем так, осчастливить людей в этом направлении, вот, скажем так, в течение с начала нынешнего года? Ну, я скажу так, что лечение этой проблемы, оно вообще идет силой маленьких шагов. Да? Большой шаг никогда не сделаешь, эти шаги маленькие-маленькие, но мы движемся к цели. И поэтапность, почему я говорю на платформах международных конгрессов, что это целая работа с пациентом. И, наверное, вот завершенный случай, о которых вы говорите, хирургия именно глотки, она очень узка. То есть это отдельная категория пациентов. И, наверное, сейчас за короткий промежуток я озвучу там около 15-20 пациентов, у которых именно хирургическая направленность. Но если мы возьмем пациентов, которые подлежали консервативному лечению, на сегодняшний день нормализовался их качество жизни. А что включает консервативное лечение? Консервативное у пациентов с тяжелой степенью обструктивного апноэ сна. Чем отличается тяжелая фаза? Тяжелая степень обструктивного апноэ сна – это ряд пациентов, которых мы не можем по определенным соматическим показаниям брать в операционную. И в ряде случаев проблема чисто по физическому состоянию? Да. И в ряде случаев это пациенты, не требующие хирургического лечения, это пациенты, у которых уровень обструкции, ну то есть закрытие дыхательных путей, чтобы было понятно, находится ниже того уровня хирургической активности орофарингеального пространства, которым занимается лор-хирург. И тут уже ведется моя работа как врача-сомнолога непосредственно. И основное направление – это подбор СИПАП-терапии.
Это неинвазивная вентиляция легких. То есть в деталях это когда пациент ночью спит с прибором, который не дышит, хочу подчеркнуть за пациента, а просто подает воздух, который мы вдыхаем, под более высоким давлением, способствуя тому, чтобы происходило не спадение дыхательных путей. То есть чуть-чуть продавливание, Да, да, да. такого? Если мы, знаете, я всегда привожу такой наглядный пример для пациентов. Если мы поливаем грядку со шланга, Да. и случайно на дачном участке мы на него наступили, вот то же самое происходит у пациентов. И часто под маской сильного храпа, когда мы отпустили ногу с этого шланга, мы обрызгались водой. То же самое происходит с давлением, с падением дыхательных путей. Головной мозг подбуживает, и дыхательные усилия провоцируют сокращение межреберной мускулатуры. А близкие слышат храп, который сравним с животным храпом. Стены дрожат. Ну да. И это вот тот клинический признак, который должен быть сигналом СОС. И лечение как раз этих пациентов направлено на то, чтобы поддерживать положительное давление в дыхательных путях, не давать спадаться тому шлангу, да, условно дыхательной трубки, чтобы воздух проходил. Когда будет проходить воздух, не будет кислородного голодания, потому что в ряде случаев эти пациенты имеют, все уже знают термин сатурация, да, с эпохи ковида, снижение уровня кислорода, когда пульсоксиметры у нас пациенты покупали, а эти пациенты имеют снижение кислорода в крови до 70, до 60, при норме 94 во сне. Задумайтесь. На утро они встают разбитыми, они могут засыпать за рулем. Ну нет обогащения кислородом, Да, совершенно. видимо, И что страдает? В первую очередь, почему вы правильно затронули тему внезапной смерти во сне? Прежде всего страдает сердечная мышца и головной мозг. Это те пациенты в коридоре риска сердечно-сосудистых осложнений. И именно в 3-4 часа ночи происходит, если мы берем среднестатистический пациент, ложится там в 23 часа, идет максимальное расслабление мышц. А кислородное голодание приводит к тому, что сердце не получает достаточно кислорода. Оно начинает сокращаться больше, сосудистая стенка сокращается, магистральных сосудов. И на утро мы имеем повышение артериального давления. Очень часто мы имеем потом на своем приеме пациентов с гипертонической болезнью, с огромным количеством препаратов, а проблема изначально кроется во сне. То есть коррекция вот этих нарушений не приведет к следствию развития гипертонии. А мы уже чаще имеем дело с осложнениями. Я хочу, наверное, поделиться очень интересным случаем из своей практики, если позволите, да, конечно. Григорий Владимирович. Пациентка 45 лет направлена ко мне как к сомнологу была по поводу того, что ей уже рекомендовали установку кардиостимулятора в связи с нарушением сердечной деятельности. Женщина без избыточной массы тела, но, со слов ее близких, она храпела во сне и замечали остановки дыхания. Так вот, у этой пациентки имелась тяжелая степень обструктивного апноэ. И она говорит о том, что как же мне кардиостимулятор в мои 45 лет. И когда мы с ней обсудили, вы прошли один лестничный пролет, задыхаетесь вы или нет. И тут очень важно, что она говорит, нет, такого нет, но проблема ночью. И на сегодняшний день она получает СИПАП-терапию и, с успехом, и нет необходимости в установке кардиостимулятора. Это же важно, это другое качество жизни, конечно, это не операция на сердце. Да. Вот, то есть это та группа пациентов, когда наше взаимодействие с врачами-кардиологами дает возможность, шансы нормальной полноценной жизни пациентов. А вот это тот, интересный пример. А вот то, что вот этот прибор, о котором вы говорите, который, продавливает воздух, если я так, Всё я же правильно. все говорю, как это говорят, народным языком, Все правильно. продавливает, он это на постоянной основе делает или только в процессе снижения дыхания он как бы на автомате включается? Ну, Это на как сегодняшний происходит? день линейка данного оборудования, она очень высока, и, конечно, в приоритете, скажем так, умные аппараты для проведения СИПАП-терапии, которые регулируют. То есть заложен, врач обязательно подбирает режим, это очень важно, индивидуально, часто совершают ошибки пациенты, сами покупая, прочитав в интернете, это категорически делать нельзя. Врач подбирает режим, при котором максимально осуществляется поддержка дыхательных путей, как раз не происходит спадение. И аппарат регулирует по мере дыхания, потому что в разные фазы нашего сна глубина дыхания тоже разная. Это надо понимать. И умные автосипап-аппараты, они реагируют на дыхание пациента. То есть они включают, сколько ты выдыхаешь, и Да, они регулируют. компенсируют то недостающее число. Да. А что из себя представляет? Это какой-то одеваешь
надеваешь на себя прибор или как это, что это выглядит? Как это? Нет, это аппарат, который располагается, основная его действующая часть располагается на прикроватной тумбочке рядом Так. с пациентом. И это основная часть, блок, где содержится процессор, да, оборудование, соединен шлангом. И на пациенте находится маска, либо носоротовая маска, которая, то есть, закрывает и нос, и рот, либо это маска только носовая. Пациент как слоник, простите, выглядит с этой маской. Марина Александровна, перебью по ходу. Я человек страшный во сне, в каком смысле? Я за ночь 150 раз перекручусь. Ну вот я так сплю. А как же с маской? Маска, когда ты да. крутишься, вертишься. Ну, технологии пошли достаточно высоко, и на этапе фиксирования маски там специальный такой механизм, который позволяет пациенту переворачиваться на бок. Единственная сложность бывает при засыпании именно на животе, а со спины на один бок, на другой проблем не возникает. То есть, знаете, какая-то методика, она была изобретена еще в 1981 году. И вот с того момента она стала действительно спасать жизни таких пациентов. И на сегодняшний день линейки аппаратов, они настолько уже идут по пути совершенствования и ухода, скажем так, от огромного оборудования, которое раньше занимало полкомнаты, до портативных аппаратов. И это все решаем. И надо сказать, еще важный момент, беспокойство во сне, или иногда сообщают близкие своих пациентов, то, что пациент разворачивается на 360 градусов, иногда это тоже один из признаков подбуживания структур головного мозга. То есть, может быть, у кого-то это психологическая просто составляющая, да, беспокойный сон, а у кого-то это признаки, идущие из-за гипоксических явлений. Тоже мы обращаем всегда на это внимание, вплоть до того, что бывает и снохождение, сноговорение. Наши пациенты тоже редко, но случается. И скрежет зубами. То есть это вот разные, бруксизм. Ну, в общем, лучше не спать, короче говоря. А то во сне там и зубами скрежещешь, и вертишься, крутишься. Ну и черт тебе на это, умереть во сне можно. Нет. Лучше поэтому не спать. Спать нет. Не спать. Спать нужно. Сократ говорил, что лучшее лекарство Марина Александровна, это сон. значит, да. А вот все-таки меня еще со времен, как я говорю, еще со времен Советского Союза всегда была одна проблемная фишка, которая называлась «связь науки и техники». То есть я имею в виду, что вы понимаете, какой прибор нужен, примерно так, все. Да. Но кто-то его должен сделать, кто-то его разработать, кто-то его должен испытать и так далее, так далее. Какая у вас вот здесь вот связка? С кем вы работаете в связке, с кем? Ну, на сегодняшний день мы все-таки уже работаем с готовым оборудованием. Это та индустрия, которая непрерывно развивается. Отечественная, импортная? Импортная, Ну, различная. вот беда. Да, это на самом деле одна из проблем, которую хочется, мы двигаем, скажем так, это направление, но оно очень энергозатратное и требует, конечно, наших мощностей как врачей, и не хватает, здесь нужны инженеры-конструкторы. Конечно. И более того, сейчас современное оборудование насыщено очень многими компьютерными программами, которые требуют целой группы, да, IT-специалистов и прочего. Поэтому пока мы пользуемся тем, что у нас есть на рынке. Надо сказать, что китайцы очень шагнули вперед, они многие задачи. Эта индустрия развивается непрерывно. Понятненько. Ну, вот вы знаете, мы с вами всегда бродим между наукой, практикой, техникой, заграничным, внутренним. Марина Александровна, мы с вами, достаточно, я считаю, давно, для журналистики это вообще давно знакомы. Меня все время это интересует такой момент. Ну, у вас вот ваша врачебная, научная деятельность, она ведь съедает огромное количество времени, сумасшедшее количество. А остается время на какие-то между этими направлениями, время, я имею в виду, условно говоря, позаниматься спортом, уделить время досугу, не знаю, сходить на лыжах и так далее, так далее. В конце концов, отшлепать ребенка, что-нибудь еще. Как вот в этом направлении? Конечно, основная часть времени, она занята работой, безусловно. Но я горжусь тем, что я являюсь мамой, и в свободное время, безусловно, я несу этот флаг. И хочу сказать, как поделиться, наверное, советом, как человек, которому некогда ходить в спортзал,
спортзалы. Я совмещаю сейчас, есть такая методика скандинавской ходьбы, и у меня маленький сынок, за которым я С бегу. палками, Он на которые? велосипеде, а Что-то я... я, честно говоря, не принял эту тему, но это лично Да. мое. А так мне, сказать. слушайте, а мне понравилось. Серьезно? Так как стоя в операционной, я имею большую нагрузку на плечевой пояс, да, и устаю действительно. Мы же в бегу, мы все время на ногах, но Ага. плечевой пояс у нас не работает. А здесь ребенок бежит на велосипеде. Ребенку, кстати, сколько лет? 4 в июне будет уже 5. 5. Да. Так. Вот, Юноша, девушка? у вас? Юноша. Юноша. Да. Вот, поэтому за этой диверсией нужно смотреть. Так. И палки мне помогают. Это вот мой способ. И надо сказать, что даже несколько своих пациентов я к этому приобщила, когда нет времени пыльных спортзалов, а тем более, когда время года позволяет, это на самом деле разгружает, это полезно. И, думаю, в завершении именно нашей, я бы сказал, такой профессиональной беседы, хотя ее нельзя назвать профессиональной по определению. Вот. У вас, я понял, в апреле это, да? Да. Состоится очередной форум. Оториноларинголога. О, ты, Господи, ну ладно. Значит, который будет проходить в стенах вашего вуза или нет? Нет. Он будет проходить форум. Позволите, если я немножечко Да, пошире конечно. скажу? Так я имею в виду, что расскажите, что это за мероприятие и какова его цель. Давай. Это мероприятие Всероссийский форум отоларингологов России, который в этом году празднует 15-летний юбилей. И очень важно, что этот форум собирает специалистов со всей России и других стран. Проводится он не на площадке нашего института, но организаторами являемся мы. Он будет проходить в гостинице «Москва», поскольку там огромное количество залов. И что принципиально важно для меня, что уже 3-й год я являюсь организатором секции, посвященной нарушениям дыхания во сне. И в этом году, 28 апреля, будет уникальная секция. Называется она «Храп и синдром обструктивного апноэ сна через призму различных специальностей», где мои коллеги, уважаемые доктора ведущих учреждений нашей страны, неврологи, кардиологи, оториноларингологи расскажут свой взгляд на лечение этих пациентов и консервативные подходы, и успехи, которые нашими специалистами достигнуты в плане хирургии синдрома обструктивного апноэ сна. И сколько участников предполагается? Как правило, форум собирает 2000 и более участников. Ого. Да, это огромный... Большая это у вас структура. То есть это не только СНГ, еще и из других стран, я так понимаю, да? Да. И есть там онлайн-подключение. Форум идет 3 дня, и в рамках этого форума освещены все основные направления отоларингологии, торинохирургия, отохирургия, вестибулология, то есть целый перечень. Но одним из важных моментов является мастер-класс, о котором я сказала. И что по итогам этого мероприятия происходит? Выпускается какой-то буклет, книга, что? Безусловно, формируется целый сборник основных тезисов, моментов, и мы планируем видеоматериал, лекций будет освещен именно нашей секции. Плюс это обсуждение не в кулуарах, а доступно для аудитории. Надо сказать, что это бесплатное, скажем так, мероприятие, что тоже принципиально важно, с начислением единиц Национальной медицинской организации здравоохранения. То есть это образовательный это баллы проект. при защите диссертации? Там, Нет, это для последипломного образования имеет значение. Но в целом это образовательная платформа для врачей абсолютно доступная. То есть они смогут в зале задать вопрос ведущим специалистам. Мы сможем с коллегами, так как география это из представителей из Москвы, из других городов, сможем обсудить актуальные проблемы, возможно, там выделить какие-то решения, новые направления взаимодействия. И любой врач, будь не только это отоларинголог, но и специалист любого направления, кардиологии, неврологии, занимающийся проблемами сна, мы будем рады их видеть и будем рады вступить в дискуссию, обсудить важный вопрос. Это освещение вообще направления медицины сна и, я скажу так, отчасти популяризация и привлечение внимания. Как это важно, мультидисциплинарное взаимодействие. На сегодня вот эту вот краткую беседу мы, наверное, завершим. Вот. А Марине Александровне пожелаем самых достойных встреч на научном медицинском уровне. И мы ее поддержим огнем и гусеницами в этом смысле. Марина Александровна, всего самого замечательного. Спасибо большое. Спасибо.